Это мальва лесная. Я собрала цветы. Сейчас полный стаканчик мы их набьем. Цветов мальвы лесной. Так, вот у меня как раз получается практически полный стакан. Этот стаканчик насыпаем. Чашку и заливаем пол-литра кипятка. Накрываем. Укрываем полотенчиком. И так оставляем в таком виде 30 минут. Я думаю, можно минут 45 оставить. Настоится этот отвар. Потом мы его процеживаем и засыпаем килограммом сахара. То есть цветы мы процедили, выбросили, они нам не нужны. И вот это настой наш мы засыпаем килограмм сахара и отправляем все это в темное место месяца на 2 в кладовку. Можно немного в кладовке, конечно, в таком, я думаю, можно в холодильнике держать. Этот сироп очень помогает от кашля, как отхаркивающее средство. Он очень мягкий, именно для детей от 3 лет и старше. Можно будет как раз осенью, в сезон уже гриппа, простуд. Обязательно, как только ребенок закашлял, давайте ему этот сироп. Вот у меня здесь также есть уже засушенные мальва листья и цветы мальва лесная. Это тоже можно использовать сухое сырье, также столовая ложка на стакан воды. И также вы можете использовать как отхаркивающее средство.